В рамках проекта «Экстремальные гаджеты» посмотрим на мультитул Liverman. Этот уже старенький, потертый, ему уже год, то есть так он будет выглядеть через год ежедневного использования. То есть без него реально как без рук. Он маленький, то есть в руке занимает мало места, но тем не менее это полноценные плоскогубцы. Это отвертка, которую просто так насадку не вытащить. Она фиксируется нажатием, чтобы вытащить, поменять. В комплекте много разных насадочек. Также в самом мультитуте можно носить вот одну тут в бачке на выбор какую-нибудь самую используемую сменную запихать. Ну и, конечно, это используется как ножик. До сердца не достанет, но яблочко почистит, хватит.